Мы находимся внутри помещения, внутри загородного дома, где установлен наш камин. Но больше всего мне импонирует это подход наших заказчиков к оформлению, к стройке всего этого дома. То, как они педантично относились к проекту, который выполнил дизайнер, ко всем мелким элементам, включая мебель, включая фурнитуру, чтобы они были все на одном уровне, одного качества. Нигде, не пасуя ни перед какими моментами, напряженными они были или дорогостоящими, и воплотили весь свой проект в это прекрасное пространство. Нахожусь с большим наслаждением. Все это прямоугольное помещение с эркером разделено на 3 части. Кухня, зона отдыха и лаунж-зона, в котором установлен по проекту наш камин «Черный рыцарь». Впервые в проекте мы использовали керамогранит толщиной 6 мм, 3 метра высотой, 1600 шириной. Повторюсь, нарезали мы это все здесь. Использовали плиту для того, чтобы камин выглядел цельным, и это действительно круто выглядит. Обратите внимание, стыков нет, выглядит очень достойно. Но так как это был наш первый опыт работы с таким керамогранитом, тонкостенным и широкоформатным, приключилась беда. При установке плиты на термокороб камина она лопнула. Это была боль, наша боль, боль нашего заказчика, видеть трещину. Ну и, соответственно, мы за свой счет все это устранили, купили новую плиту, заново вырезали и установили. Вопрос мы это закрыли, но пунктик у нас этот остался. Ошибки мы свои исправляем. В этом проекте мы использовали каминную топку производства Кратки, это Польша. Дверка открывается горизонтально и уходит в сторону. 700-я серия топки с угловым стеклом позволяет смотреть на огонь и со стороны кухни, и со стороны столовой, и, конечно же, с лаунж-зоны, где есть телевизор, есть диванчик мягкий и есть кресло. Для более широких топок 800, 750, 900, 1000 и так далее серий мы рекомендуем использовать уже вертикальный подъем, так как для 700 серии горизонтальное открытие это оптимальное, для больших серий начинается упор, рычаг, который может разболтать вашу дверку. Мы это не будем вставлять. По проекту в доме уже была предусмотрена шахта для дымоудаления, дымовой канал, но, как обычно, строители укладут ее на цемент, используя обычный пустотелый кирпич, который со временем может треснуть, лопнуть, и весь дым выйдет на вашу стенку, ну или в данном случае на чистовую отделку. Для того, чтобы это не происходило, нужна санация, то есть гильзация дымохода нержавеющими трубами и уже подключение каминной топки в этот дымовой канал. Тогда проблем никаких не будет. Тут все подключение спрятано внутри короба. Есть люк для ревизии, для того, чтобы можно было прочистить дымоход со временем, если это потребуется. Все работает идеально. Как вы уже обратили внимание, камин получился не только высоким, но и длинным. Идея была в том, чтобы на банкетке за камином разместить телевизор. И как вы видите, он здесь есть. Но основная сложность в изготовлении этой банкетки была в том, чтобы как правильно ее облицевать. Всего лишь 2 плиты керамогранита, которые уложены сверху. И эту плиту нам пришлось делать цельной, полностью вырезать, и стык только на 2400. Всю эту огромную деталь мы устанавливали и уже затирали в этом месте. Следующее идет практически до стены. В нижней части камина, в цоколе, у нас разместилась вентиляционная решетка для того, чтобы охлаждать топку и выдавать теплый воздух в это помещение, дополнительно прогревая его в такую погоду, например, как сейчас. Казалось бы, лето, но на улице плюс 17. Также в самом цоколе удачно разместился дровник. Им пользуются очень часто. Камин затапливают почти каждый вечер, ставя к нему красивые кресла и грея ножки возле камина. Не забывайте правильно топить камин и, конечно же, чистить его хотя бы раз в год. Тут претензий нет, тут все чистенько.
Ну что, классный получился камин. Реализация проекта выполнена, считаю, на 5 баллов. Все круто от и до. Ну и не только в нашем камине, а в целом в этом помещении. Смотрите другие проекты на наших каналах. Можете написать нам в комментарии, мы вам обязательно ответим. Как не хотелось бы отсюда уезжать, но мы едем на следующий объект. Погнали!